шукаємо необхідну інформацію, та прогрес не стоїть на місці. Чи не щодня з'являються нові продукти і сервіси? Усе більше розширюються наші можливості. Втім, законодавча база залишається недосконалою. Про цю та інші проблеми у цій сфері будемо говорити з віце-президентом Українського союзу промисловців та підприємців Іваном Пітуховим. Доброго вам ранку! Доброго утра. нещодавно наші журналісти відвідали форум інтернету. Який проводиться щороку зараз? подивимось репортаж. Майже 20 мільйонів жителів України щодня користуються інтернетом і все ж рухатись є куди. За даними міжнародних досліджень, чим інтенсивніше долучається до всесвітньої мережі населені держави, тим більшим стає її ВВП. 10% доступу, 1,3%. тут по моєму красноречиво ВВП Це ж великі об'єми. Тось, чим більше граждан вовлічено в доступ в інтернет, тим лучше ми отримаємо нашу економіку. Прибутки приносять і корпоративні сайти, і ділове листування в мережі, і нові бізнес-пропозиції. Якщо за 2-3 роки в Україні буде не 20, а 32 мільйони інтернет-користувачів, то держава зможе наростити ще понад 2,5% ВВП, та умови для роботи у цій сфері далекі від досконалих. З боку місцевих органів влади, які намагаються через встановлення монопольних суб'єктів по збиранню грошей, здійснювати тих на суб'єкти господарювання, а саме провайдерів доступу до інтернету. А саме вони таким чином або вирізають мережу, або встановлюють ціни, які є економічно необґрунтованими, або навіть на сьогоднішній день не дають змоги цим операторам обслуговувати власні мережі. Він дуже багато втрачає в зв'язку з відсутністю. Необхідної низки законодавчих нормативних актів має принципове значення, щоб чітко було враховано дуже серйозне питання низької платоспроможності громадян України, що є в свою чергу проблемою доступу до інтернету. А необхідність змін у сфері АІТ назріла вже давно, адже наші фахівці одні з найкращих у світі, і небезпека відтоку мізків за кордон посилюється чи не щогодинне. Україна є по суті лідером і в перші трійки держав світу по кількості сучасних програмістів, які користуються величезним попитом на світових ринках праці. Тому однозначно держава повинна формувати політику з тим, щоб цей інтелект працював на наш розвиток. Ці та інші проблеми повинна розв'язати стратегія розвитку інформаційного суспільства до 2020 року, яку наразі розробляють у Кабміні. Как за рік изменился рынок интернету? Ну, я хочу сказать, несмотря на все пока что административные давления, на все препоны, рынок интернета неуклонно развивается. Он достиг, если мы берем целевую группу от 15 лет и старше, то он практически достиг 51% проникновения. Это означает, что, что все граждане, которые желали и хотели очень быстро получить этот доступ, они его уже имеют. По нашим подсчетам, к концу года Украина уверенно достигнет 50 перейдет 50 барьер от общего числа наших граждан. А на сегодня? Как? Ну, на сегодня, может быть, это где-то в районе 49-48%. То есть 1-2% это не такой большой процент, который нас приближает к этому. Ведь каждый день происходит включение, каждый день Люди начинают пользоваться новыми возможностями, которые у них есть на, мобильных, на мобильном телефоне, мобильный интернет. И это все учитывается. Каждого дня скриз интернет. А какие еще тенденции пометны? Ну, точно так же возникает обратная тенденция. Тенденция или желание местных органов власти на этом что-то себе получить, что-то заработать. То есть это идет вопреки и здравой логике, и вопреки мировому опыту. Вот, если мы берем мировой опыт или европейский, то там местные органы власти делают все, чтобы э, человек получил как можно больше услуг. Как Як вы считаете, какие главные проблемы украинской и мировой сети на сегодня? Ну, э, давайте сначала скажем таким образом, технологически и украинская, и мировая сеть, они уже ничем не отличаются. Мы обеспечим те параметры качества, которые должны. Но если взять, э, скажем так, европейский подход, и если взять подход украинский, административный, со стороны там помощи, поддержки, то ситуация здесь с точностью на, да наоборот. То есть в Европе местные органы власти, они э, очень хотят помочь. Они Помощь. делают все... Нет, у нас ситуация с точностью наоборот. Созданы небольшие коммунальные предприятия, так называемые э, спецэксплуатации. Причем эти коммунальные предприятия, они созданы при каждом местном органе власти. Ну, вплоть вот, начиная там с большого крупного города или со столицы до мелкого совета. И у каждого где-то есть родственник, где-то есть еще кто-то, кто устраивается там. Или кого не устраивает, существующий порядок. На интернете не только хотят, чтобы он развился, но есть люди, которые хотят на нем заработать. И получается так, что мы живем при таком административном давлении, вот на сегодня уровень административного давления. Ваш развивать, да? Очень тяжело. Но энтузиазм. Понимаете, вот что есть у нас, чего нет на Западе. На Западе есть системные бизнес-компании. А у нас есть энтузиазм людей, которые каждый день хотят что-то сделать. И вот эти две силы, они сталкиваются. Естественно, возникают э, такие громкие эксцессы. Э, кого-то куда-то не пустили, кто-то у кого-то что-то незаконно вырезал или изъял оборудование. Э, но в каждом случае, конечно, нужно разбираться и, конечно, нужно э, приводить правовую основу. Очень правильно сказал Анатолий Кириллович, у нас недостаточно определенных законов. Или они не работают, или они несовершенны, их нужно усовершенствовать. Нужно сделать таким образом, чтобы законодательная основа позволяла хорошо и динамично развиваться. Так, с какого кроку треба начать? Ну, самое первое, выполнить э, поручение президента Украины. У нас есть поручение президента Украины от марта месяца, где он сказал, дать свободный доступ для развития э, интернет-технологий. Мы очень долго писали в прошлом году письма, в конце года письма, естественно, достучались и вышло поручение президента. Но вот беда. Не хотят э, можновладцы это поручение президента исполнять. Вот теперь наша задача достучаться до президента, достучаться до э, остальных э, больших людей в органах власти, я имею в виду и премьер-министра, и председателя Верховного Совета, чтобы они посмотрели, ничего не делается. Не выполняется их поручение, не выполняются те законы, которые должны выполняться. Э, вот смотрите, причем, если взять, э, скажем так, обстановку, в которой они не выполняются насколько она законно позволяет местным органам власти управлять нашим имуществом а где ставит оператор провайдер оборудования в домах подъездах так. то есть есть решение конституционного суда ну до этого все было понятно государственное потом произошла приватизация часть жилья была построена кому принадлежат подъезды кому принадлежат лестничные клетки кому принадлежат входная группа там акведуки там крыша вот все эти все что относится к строению І є рішення вишого конституціоналу Конституційного суда України за 2004 рік. год. Он чітко говорить це рішення. Це все прилежить нам з вами. Дякую, сподіваюся, ситуація в нашій країні покращиться. Доброго вам ще раз ранку. У нас у гостях був Іван Пітухов, віце-президент Українського союзу промисловців та підприємців. Свої побажання, коментарі можете надсилати на нашу електронну адресу.